Итак, всем привет, меня зовут Вика, и я сегодня буду снимать тег знакомства. И первый, первый вопрос, твое имя. Меня зовут Вика. А дальше, в каком городе ты живешь и твой возраст. Я живу в городе Ярославль, а мой возраст 13 лет. Так, дальше, на какую тему ты будешь снимать видео? Я не знаю, но знаю, что видео будет на разную тему, ну просто с ЛПС, на разную тему. Следующее. Как часто будут выходить видео? Я не знаю. но ну, вы сами, наверное, меня понимаете, то, что сейчас школа, седьмой класс, вторая смена. Но думаю, что по выходным вы будете точно меня видеть. Следующее. Есть ли у тебя никнейм и его значение? У меня нет ника. Просто Вика. Называйте меня просто Вика. Да. Следующее. Почему ты решила снимать видео? Просто для себя. Это будет как бы мое хобби. Пробовала ли, пробовал ли ты себя в съемке видео? Нет, я всегда снимаю со своей подружкой Викой. Всем привет. Угу. Да, вот так вот. На какое устройство ты снимаешь видео? Я снимаю на фотоаппарат Canon. Как ты узнала о YouTube и, и кого ты смотришь на YouTube? Я узнала Вики. А, смотрю я Сашу Спилберг. и Иван Гая, иногда Катю Клэп и Эдварда Атеву Все.